Приветствую, друзья. Добро пожаловать. Меня зовут Джонни. Мы с вами продолжаем проходить дополнение к Alan Wake DLC Night Sprint. Мы прошли с вами два эпизода, а у нас остался третий эпизод «Разрушитель времени». Посмотрим, что глянем, поиграем, заценим, как говорится, и делаем какие-то выводы по поводу вообще всего этих трех эпизодов. Вот. Всем приятного просмотра, хорошего настроения. Что ж, начнем. Не забывайте ставить лайкосики, поддерживайте канал. Спасибо всем за внимание. Погнали. Да, я уже проходил игру. We often look back and wonder, what if? What if the path not taken had in fact been our charted course? Would we be happier? Or are we, with our set of choices behind us, the lucky ones? And what if nothing would be different? What if, for some of us, our destiny across the endless number of versions of ourselves has been defined and locked beyond any causality of circumstance, beyond the forces in any one reality, but across all realities? For one man, the magnetic pull of destiny is so great it breaks time and space. We join this lone operative, many versions of him, in fact, as he chases his nemesis, a dangerous being known as the Master of Many Worlds. Across the multiverse, across the many versions of a city that is always the same, yet always different, in Night Springs. Tonight's reality-bending episode, Timebreaker. Таймбрейкер. No matter how many parallel realities I need to brave, how many lives. Не важно, сколько параллельных реальностей мне нужно пройти, сколько жизней пережить. Не важно, сколько всего. И вернусь за тобой, любовь моя. О, за него он играет, тебя. Everyone, take five. Давно, кстати, мы за него не играли. Помнится, что Quantum Break. Прикольная игра, хорошая. Как нормально, может, добавим эмоции или чё? Yes. Да. Yes. Да. Yes. Да. О. Sean, I'm really happy. Кейси. Let's talk. Фига. I love your instinct on this, but we can still push this further. Immerse ourselves into this story. Believe in it. Make it crazier, wilder. Мне кажется, он в жизни такой же, тоже юморист. Кофе бывает. You wanted to talk? It's хотел поговорить? Awesome to be doing this with you again, Sam. Sean, Sam Wake. It's so good to have you back. We've been dreaming about this for so long, and now finally we are making Timebreaker, the video game. It's happening. Yeah, and FMV as well. That's so cool. Of course. Конечно, в прошлом игре они тоже были. I'd like to talk about my character. Just я хотел обсудить моего персонажа. Эй, да я об этом дням готовить говорить. Он агент, способный перемещаться. Слушай, а это не связано с Quantum Breaker? The master of many worlds is murdering versions of him across parallel realities. He must track down and stop Door. That's so cool. You've done cool superhero roles in the past. Long term, ну да, да, will круто. Grow into the ultimate iconic superhero. Oh, that's awesome. You clearly have your own vision of the multiverse. The right vision, the truth, it's all out there. That's where these ideas and inspirations come from. У него не дает удержать
а в одной руке кофе. Ну ладно, кофе, естественно. Ну, папку. Документация. Мне кажется, прикольно было сделано, наверное, он бы во время разговора положил бы ее. То есть, так, чисто, знаете. Типа, Тима, ну что, чувак, давай. You are a maniac, man. Totally. Мне кажется, так был бы, ну, реалистичный подход к этому. So, the vortex and the gadget. Sorry, I keep forgetting its name. There's just so many acronyms here. But it helps me travel through realities. Acronyms are cool, right? Like tiny mysteries. You power up your PRS, polyhedron reality shifter, with a SEN shifter energy node to activate a LumiVista TV and ride the vortex between realities. It's all REC, Ripple Effect Corporation tech. And you have a gun and a TPS, Time Breaker Solidifier, to defend yourself. Right, yeah. Okay. Lightning-ка. So, what do we shoot next? We need to set up for the next scene, where your nemesis pulls you into a parallel reality. You can go to your green room, chill out, learn the lines. I left the latest draft of the screenplay for you there. See you in a bit. Cool. Can't wait. Так, ладно, пойдем в комнату отдыха. Sometimes it's hard to tell if Sam's joking. A deadpan Finnish humor. And a reputation of being a bit out there. I picked up a weird vibe when he talked about the multiverse. Ух ты, блин. This is your end. Это уже все пошло, да, дело? What the fuck was that? Hello? Что это за херня? What the fuck is this? I thought I'd gone mad. Ну, что сам? Then I realized Sam was playing a crazy prank on me. There's no way this was real. Фига себе. Так. I had to admire how real the body and the props looked. So we got another one of you, huh? Again. Excuse me? No, this is just, it's a prank. It's just a prank. Wait, are you? Shit. You're not Branch. Oh, no, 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 no. No, no, no. He finally got it. Are you guessing? What is this? Listen to me. There are things you need to know. Это что еще за хрень? Эй, эй! Воу, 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 что за хрень? What the fuck? Какого хрена? What the fuck? Я вдруг очнулся, я очнулся где-то хрен где. О, слушай, это похоже на это, на Кондор, или Кондор, озеро где. Когда мы за сагу играем. Так, погоди, погоди, слушай, а я в кого превратился, вообще не пойму, кем я, чего у меня волосы такие стали. Да блин, почему не дают посмотреть на лицо? Я хочу понять, что за персонаж. Looked familiar. She was trying to tell me something, and then it went dark. It felt like a dream. Think, man. I need to get out of here. A psychotic episode? Ну давай, хоть здесь я. Хоть, мне кажется, может, по дрове будет все глав. Did Sam do this? An elaborate hoax? Off the wall. Раз это заключительная часть. It had gone way too far. Okay, okay. Yeah, let's go. А то я тут. Ну, именно от второй головы чуть не, не уснул, реально, чуть не дропнул его. Самое главное, чтобы следующий DLC, который выходит в октябре, хрен знает какого числа, почему-то не могут дату нормально сказать. Что так сложно было сказать? Сказали октябрь, а даты нет. Блин, бредово. Вот, думаю, там будет хотя бы интереснее. Где я, черт возьми? Понятно, зона там закрытая, всякая херня происходит, запрещен вход, электрошок и все так далее. Да, это место на туре, и вот озеро.
and use this rod thing with it, the PRS, was it? And look for some kind of TV to get the hell out of here. Главное, чтобы тут потом хотя бы дали бы столько, сколько там давали. Что это да, такое-то? Узи! Сейчас, погоди, мы сходим все сюда. Просто мало ли, мне кажется, здесь что-то будет. Тут что-то, бля, не понять от того, что здесь что-то будет. I heard a voice in my head. И зачем это все? It sounded like me. Insanely, I heard the thoughts of another version of me. The one living here. The trailer was his. I'd check it out. Don't think. Just act. Я уже запутался. Реально. Не, я понял, но... Там как-то странно развилку и вправо, и вот именно влево. Здесь-то понятно сейчас. Погодите, просто мало ли, может, что там будет. Не понял, зачем в правую развилку сделали, если там ни хрена ничего нету. Вообще не ясно ничего. А, ну вот видите, уже что-то. Так, это нам пригодится, да. Хотя, мне кажется, сюда мы будем идти, скорее всего. Ладно, погнали-то туда. Мне кажется, потом мы, наверное, сюда будем спускаться. О, да, я помню это место, где мы первый раз встретили чуваков здесь таких странных. Фига, граната. Неплохо. The Lumavista TV. According to what Sam had said, I needed the energy. The other me had hidden away from this tree. Handwriting was mine. Paranoid theories about the multiverse and Dor. The master of many worlds. Убивает нас, мы не мертвы. Ужас вломлены. Исчезнуть с глаз долой, во все мы связаны друг с другом. Женщина с рыжими волосами, нужно снова найти ее. Ну это Искандор как раз. Ну, из контрол, то есть, извиняюсь. Вы здесь. Меня что-то направляет почему-то именно вот к дереву. Может, наоборот, надо что-то поставить? Что это означает? Что это должно означать? Не понял вообще. Найти энергозаряд. Ну точно не здесь тогда уже. I'm the chosen one out of all the versions. Me. Yes. Yes. He's hidden the energy node at the creek in the forest.
В лесу ручья, все понятно. Значит, вот мы как раз и будем сейчас спускаться вниз. Okay, I found the creek. So, where's the energy node? По-любому, наверное, не спрятан будет, как-то так, в людном месте, возможно. А нельзя? А я-то думал, можно сходить. Интересно. А, во, погоди, вот сюда. Вот точно. Оу, вон походу. There. Just like in the video game. Uh-huh. The PRS was charged. Надо было зарядить. I had to get back to the trailer and the TV. Oh shit. Oh my god, I see it. Значит, назад идти надо. Нет, наверное, туда, в этот надо. Вагончик. Там включить какую-то реальность или что там. Воу. А, это он. I thought it was just the plot of the video game. But it was all real. Door. The master of many worlds was murdering versions of the agent, played by me. Versions of myself. Да, блин, собственно, их стоит-то надо. No video game. It's really happening. Окей, брал. I was lost in the multiverse. I had to become the role to survive. Be the agent. I had to get back to the trailer and the TV. Use my PRS on it. Dora would be coming for me next. I didn't want to face him. Fuck that. But I couldn't shake the feeling that it was inevitable. Use the PRS, the polyhedron reality shifter on the TV, to get out of here. I felt a strange pull from the vortex on the screen. I was afraid that wherever it would take me, I was going to run into this door person. But I couldn't stay here either. О, а что со стеклами? Где отражение-то? А, здесь же такого нет, бля. Это же тебе не Last of Us. Все то же самое, да? Да. Так, ладно. Здесь, я так понимаю, реальность можно менять. Но нам сейчас надо... Мы поменяли, но значит надо уходить оттуда. Куда-то в другое место. Мы же поменяли полностью. Смотреть лес. Все, понял, пойдем.
Ну-ка еще раз, наверное, туда сходим. Ну, либо, скорее всего, наверное, туда будет надо идти, возможно. Или просто реально посмотреть копию себе. То есть все то же самое. Так, ладно, погнали туда. Да хорошо, что они далеко ушли. Долго так будем ходить, никого нет вообще. Что тут, по сути, больше-то некуда идти. Или я не поменял, не то, что я поменял. Так, то же самое. А то еще получится так, что просто так мы сюда сгоняли. Ну, типа нельзя, да? Ну, тогда как-то непонятно, да, что получается. Смысл тогда осмотреть лес. Еще надо реальность поменять. Вроде я поменял. Сейчас сходим, конечно, там вниз до конца, а потом уже этот вагончик. То же самое, да? Ну, да. По сути, это вообще ничего не поменялось. Ничего. Скажем так, немножко сократили. Так, что-то здесь изменилось. Музон. И чего? Изменился музон, вот то, что изменилось, все, больше ничего.
Ну тогда теперь в избушку. Вот вагончик, больше ничего. Ничего не поменялось. Перекрыто. Вот это и бесит, то, что надо бегать туда-сюда. То, что мы осмотрели, я ничего вообще не понял, что мы изменили. Смысл тогда вот это вот понятие осмотреть лес, я вот это вообще не понял. Потому что не надо было туда-сюда бегать. То есть, по сути, просто так потратили около 10 минут или 5 минут. А что в черном белом варианте? Не могу понять. Типа кинцо? А это что-то это похоже на гостиницу, ну отель. Не знаю, может могу ошибаться, но мне кажется, это оно и есть. Выбраться из отеля, ну да, наверное, тот отель. In a different reality, but not better, worse. Maybe by thinking of Dor, I traveled closer to him, to where he was in control. Next time, I'd focus on something else. I had to find the right version of the lobby in the right time, when what I needed was there. Там можно пройти лифт. Ну-ка, здесь еще. Давай сюда пока. The same warning sign as before. Made me think the fabric of this place was unraveling. Something to do with Dor? Будем кругами тут ходить. A Luma Vista TV. Just needed energy to power. Нарядить ППР с помощью. I couldn't hear the thoughts of the other me, the one native to this reality. Maybe Dor had killed him already. Not a happy thought. No one a poison pill had mentioned they'd made a comic book of their game. But then maybe poison pill didn't even exist in this reality. How's that comic book? Funny. Так, надо, понятно, питание к телеку, короче, телек надо найти еще. А, вот и телевизор, все. Теперь нам найти эту надо херню квадратную. Прям столько все дают. Ладно. Так, мы шли туда. То есть все то же самое. Только по-другому уже.
Мы сейчас так и будем скакать из времени. По-фински. Вау, ты че? Да иди ты нахер. Давай, меняй, бля. Почему? Так, ладно. Так, мы сначала направо, там телек, прямо другая реальность, значит, нам налево, давай теперь. Будем так делать. Кажется, тут надо найти это правильный путь. Вау, ты чё? Гася, откуда ты взялся? Ух ты, ты чё, блин? Time was broken here. The corridors went to the same lobby, but in different times. Здесь ничего такого. Мне кажется, если мы сейчас пойдем опять же направо. Так, ну давай сейчас пойдем направо. Стой, что я там тут увидел? Нет ничего. Давай опять направо пойдем. Сейчас другая, реальность будет впереди другая. А, нет, телевизор, видишь, смотри. То есть мы тут все облазили. Так, тогда получается, пойдем-ка, знаешь, как? Налево сразу. Мне кажется, надо сопоставить это правильно последовательно. Часы указывают путь, они помогут мне добраться до цели. А, понятно. Значит, смотрим. Получается, прямо, направо и налево. Направо. Если, конечно, вообще ничего не поломалось, вообще вопрос.
А, не, погоди, не то. Это прямо. Прямо. Там куда что нам надо? Прямо. Теперь направо. Налево вот. Погоди. Налево, налево. Но мне показывают как-то почему вот именно так. Ну, чтобы на часах было тоже налево, по идее. Да, блин, закрутили-то как, смотри, надо было изначально смотреть. И чего?
Допустим, попробуем так. Так, и чё, где? О, погоди, что-то поменялось. Не было такого разрушаемости. Просто где энергон? Так я же не нашел энергон там, блядь, чего просто. Что-то я вообще все заплутал, реально. Кажется, у меня уже поломалась последовательность. Где он должен быть-то этот энергон там, блядь, тупорылый? Чё-то я вообще не понял ни хера. Кажется, нам лучше переиграть этот эпизод. Шляпа какая-то непонятная. Так, погоди. Ну, блин, потому что мне кажется, я поломал эту херню. Просто так покатались, блядь. No, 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 no.
Вообще какой-то бред. О, no. Натуре херня какая-то вообще. In a different reality, but not better, worse. Maybe by thinking of Dor, I traveled closer to him, to where he was in control. Next time, I'd focus on something else. Showed the way. They'd guide me through to get what I needed. Okay. То есть сейчас мы идем прямо, как я говорю. Another TV. Так, погоди. Чтобы понимал. Сначала я туда шел. Да, вот телек. Illumivista TV. I just needed energy to power. I couldn't hear the thoughts of the other me, the one native to this reality. Maybe Dor had killed him already. Not a happy thought. Так, что у нас получается? Сейчас идем наоборот, направо. No one at Poison Pill had mentioned they'd made a comic book of their game. But then, maybe Poison Pill didn't even exist in this reality. I was in a comic book. Funny. Блин, я думал, тут стоит. Налево. Так, по идее, должно быть. А, вот. Вот, это теперь правильная последовательность. Я говорю, я там поломался. The PRS was charged up. Now I find my way back to the TV. When I used the TV to travel between realities, I was thinking of Dor. And the vortex brought me here, where the time breakers attacked me. Так, по идее, должно быть. Да, вот там. This time,
Да, да. Теперь можно свалить отсюда. It's you. I made it. Thor pulled you away. Thought you were gone, for sure. Ну, тут прикольно, когда так делали Юкомисов. I was trying to reach you. You are full of surprises. Okay. Let's try this out. Welcome to the headquarters of the Ripple Effect Corporation. We were making a video game of the multiverse, but now it's suddenly real? Real and not real exist side by side in the multiverse. Echoes flow through it like currents in a cosmic ocean, the Sea of Night. Conceptual, fictional, real, more real than real. Many versions of us all, in hidden interaction, linked by the energies that ripple through realities. One of you is killed in an explosion of dangerous energy, and another one instead gains superpowers. And yet another one meets an alien guardian angel. In one reality, we're not even real. Or as you say, characters in a video game. Why is he after me? Who is Thor? There are legends about him going back further than we can trace. They say he found an opening to a horrifying parallel reality that consumed him, gave him access to all realities. The feedback loop killing all other versions of him. I am on the threshold. No. A door everywhere. We don't know why, but he sees the versions of you as a threat. He's killing them, bringing them back as time breakers. We thought he was after Branch. Now I'm thinking he's been after you. Your lines. Playing a part. The master of many worlds. We came through the door. All right. What can I do? He must be stopped. He leaves dead realities in his way, and he is only picking up speed. I'm just an actor. You could have fooled me. You
travel through realities with greater accuracy than anyone I've ever seen. Beyond Dor, even. You picked it up just like that. Finding the place that made him may be the key to killing him. That was our theory. But we could never find it. Maybe you can. Was there something between you and Branch? What you think you are feeling is just an echo. Some other version of us in some other lifetime. Maybe. You'll come back for me? Maybe. Wish me luck. Luck is just an echo of an event carried over from another reality. I was an RAC agent. This was my mission now. I focused on him. The darkness, the entropy, Dor, the master of many worlds. Сражение следует. О, нифига. 2D платформер. Пиксельные. Прикольно. Дэнди или Сега. Свет нам найти. Типа батл. Слушай, ну это забавно сделали. Чуть-чуть поинтереснее даже. I've been brought to the very edge of the multiverse. Or some deep, dark trench in it. Everything some drive, color, and energy.
or the means to travel on. То есть хозяином множества номеров, окей. You should not be here. You made a mistake. Ну, мудрили, конечно, это просто... Бля, капец. Туда, по-моему, есть телек. It felt like the text was the only thing holding this place together. All of it being reduced to its conceptual form. Soon it would just be words. You have come astray. I was close. I knew I was close now. Ее зовут Лиза.
Тут, наверное, без разницы, наверное. Агент за мной вернулся-то, в принципе. Да, вот это попробуем. Ну, вариантов не было. Еще как-то странно даже.
Все, что ли? Чуть не мог понять. We have witnessed a case of mistaken identity. Ну, так я не понял, смогли мы помочь Лизе и нашли, и спасли там. And this is Night Springs. Night Springs. Агент мультивселенной. Вот с вами мы с вами, ребята, прошли в этой главе. Вот, то есть последнюю главу мы с вами прошли, и именно в этом DLC три главы. Что я могу, в принципе, сказать по поводу вообще вот этого DLC? Честно, скучное. Вот реально скучное. И душит, очень душит. Вот это вот по 10 раз туда-сюда бегать, это такое. Но третья, в принципе, неплохо так... Третья глава финальная неплохо так разнообразила, в принципе. Все вот эти, допустим, включая две главы, которые были вот в этой вот. Фанат номер один и Полярная звезда вообще ни о чем. Это более-менее еще как-то так. Ну, здесь, как бы, если не тупанул с этими вот переходами влево-вправо вперед, там такое, то, в принципе, мы быстро бы прошли бы. Вот, ну, разнообразие тем, то, что сделали немного комиксов, в принципе, прикольно сделано, и в 2D-платформе поиграли. Вот это интересно. А в остальном, мой вывод... Если у вас Deluxe есть, то окей. Если нет, то вот это DLC именно вообще не стоит. Вот. Не вижу смысла. Очень скучно. Очень скучно. Надеюсь, что следующий DLC, последний, как вроде говорят, что будет намного интереснее и лучше. Вроде как и по сюжету идти будет. Вот. Спасибо всем за внимание, за поддержку, за лайки. Очень приятно на душе. Увидимся с вами на следующем стриме уже. Всем пока-пока и отличных вам выходных.